Всем привет, ребята! Загружается. Это же я в мир наш захожу. Нет, простите, это не тот. Сейчас играть заходим. Антон, играть так. И ты куда ты в мир? Не, ты еще в мир не сошел. Друзья, ты помнишь? Друзья, да. Друзья Сейчас из мы Дубая. зайдем в тот мир и начнем играть. И мы продолжим строить дом, шахту, пойдем исследовать. Да, и Завтра тоже Майнкрафт будет. Ой, и завтра у меня очень много видео. Фокси. Ну, я буду... Я буду Да. тебе. У меня, если что, будет в день где-то 5 видео, наверное. Так. Плоскосилый. Стив пригнулся до гри. Ой. Так. О, все, я загрузился. Так. Я в мире. Так. Стой, подожди, Антон. Вот, все, я тоже в мире. Сейчас Значит, мы возродились. Опа. Да. О, мы там же и этот. Да. Ой, меня лагает. Я сейчас поставлю нам этот, как он называется. День. Нет, мы уже, я ставить не буду. Сейчас, я ставлю колокол. Не надо. Не буду. Так, я пошел. Стой. Эй. Прости, это я случайно. Так, и покажем. Так. Блин, мне нужна еда. Еда. Я сейчас тебе даю картоплю. Давай. Картоплю. Вот, 21 штука тебе и 21 штука мне. Все. Спасибо. Сейчас я ставлю еще одну кровать. А еще одна кровать у тебя. Где твоя еще одна кровать? Где твоя кровать? Все. Стой, я тоже. Сейчас идешь за деревом, понятно? Да, я еду за деревом. Только у нас только дуб получается. Так у нас, только дуб. Все, давай, иди. У нас дом не из дуба. Так и что? А у тебя камень есть? Нет, иди. У тебя камень нет, понятно. Так, добываем. Так, сколько мы добываем? Так, а ты что тут не сделаешь? Ага, понятно. Не, мне кажется, надо и рядом поставить. Не надо, так хорошо. Да, понятно. Ой, я вижу вот тот лес. Все могли его добыть. Ну, бери тут тоже лес. Нам надо разные леса. Шахта. Хотя нет, Вот иди. Забери сейчас, нет, вот то дерево, вот то все-таки нам дерево надо. Это? Очень много добыли. И саженцы. Мы его возле нашего дома посадим. Да, типа такая засли. Да, наш дом. А можем наш дом в листву спрятать. Спрячем. В листву. Да, спрячем когда-то. Сейчас мы заняты. Кушать. Режим питания нарушать нельзя. Это знаешь, это так говорит Евген Бё, знаешь такого? Да, я знаю. Режим питания нарушать нельзя. Сейчас я поставлю нам столик маленький. Так, кушаем. Все, покушаем. Что, не хочу же? Так. А это что? А это что? Где? Ага. Я забыла, надо вспомнить. Вспоминай, Никита. А что ты хочешь спрашивать? Ничего. Скажи, Никит. Все. Вспомнил? Скрафтил. Ты хочешь нам забой сделать? Нет, я хочу. А думаешь? Так. Как будет красивее? Вот так? И да. Именно вот так. А зачем нам этот стол? Будем есть. Вот
Просто ничего поставить нельзя же. А бросить? Ну, бросить можно, а вот поставить... Я не знаю. Вот. Столик. Правильно? Да, ты тогда добываешь. Да, это добывает, потому что туда... Так, весь так мне нужны доски. Смотри, давай. Доски. Сколько у нас получится, по идее, досок? Я выбросил нечаянно. Я нечаянно выбросила. Забирай. Так, Так, ставьте лайк, если фонарик. вам нравится. Я факел. А если вам не нравится, Да, ставьте лайк. а если вам не нравится, ну просто или ставьте дизлайк, или ну вообще ничего не ставите. Либо ставьте, не лайк, а вот это. Простой. Не Пальцы нравится. Пальцы Либо нет. нравится. Если нравится, мы будем вами рады. Посмотрите, сколько у меня ждет. Ого. Много. Так, а тебе я могу спокойно сделать весь так. В другом месте будем играть. Смотри. Так. Значит, Антошка. Хотела спросить у тебя. А вот так чуть-чуть. Мы можем телепатировать друг к другу. Я знаю. Нет, мне так неудобно. Это же сет. Надо поставить. Нам надо возле дома поставить. Вот тут факел. Раз, два, 3, 4, Стой, просто сейчас к тебе иду. 5, 6, 7. Так, что ты стоишь там? Все. Так, Вот так и вот сюда факел. Все, готово. Я все осветила. так, что у нас там дело? Понятно. Нам надо будет еще очень много дерева ты добыл, да? Бросай мне. У меня возле стака Мне можно. дерево, мне дерево. Мне дерево Соба, бросай. а у тебя есть эти агиада? Какая ограда? Ну, забой этот. Нету. А зачем? Блин, он мне просто нужен. Так, давай. Сейчас скаф. А сколько тебе надо? Дай мне доски, бросай. Сейчас поставлю. Да дай доски! Не надо. Доски дай. Доски. Значит, доски, а где они? А, вот они. Ну, На. Боже, мы тут в лодке. ну. Ты бросил? А все. Подожди, вот. Ой, как много, давай. Все, ну делай дальше, что хочешь. Ты больше не... Так, значит. Ты эти все. Ну ладно, думаю, на заборчик хватит. Да, хватило. Мне забор пока нам не нужен. Он не нужен. Тебе для чего? Для костра. А, ограда такая? Да. Чтоб никто не упал. Молодец. Подумал о безопасности. Конечно, Наверное, подумай. хватит, я надеюсь. А можно мне немножко скинуть? Буквально 4 штучки. Сейчас я тут достою. Сейчас почти сколько мне нужно. Так, раз, два, три. Сколько? Можешь мне 8 штучек скинуть? Если хватит. Хватит, не хватит. Не, если мне хватит. А мне может... Так, если нам надо на крышу потом, ну ладно, все. Значит, сколько?
Забери вот эти. А, 12. Так немножко не да, я не так постою. Да ладно. Не, ничего не ладно. Ты просто ничего не понимаешь. Снег. Я так все понимаю. Дима, Что ты делаешь? мозги. Давай у нас крыша будет из этого дерева. Из другого будет красиво. Разных. Да, давай. Так, а уже закончилось? Так, куда мы у нас... А, у нас в сундуках ничего нету. А из березы у нас будет... Ой, березка. Сейчас как раз нам тут возьму саженцы деревьев. Так. Немножко не сюда, А ты когда добывал то дерево, ты взял саженцы? Так. Стив телепортована до Фокси. Добывай тут саженцы дерева. Береза нам надо. И дуб. Я добываю березу, она легче всего добывает. И дуб тоже нам нужен. Да, я пост сделаю у нас дома. Березу оставь мне. И саженцы березы возьми. Еще. Сейчас. Окей. Сколько получается? 4 умножить на... Так, где дом наш? А ты сам туда... Ты сам, я не знаю, где наш дом. А я уже знаю, 8 где. штучек. Так, постой. 11 на 9 будет. 11. Да, состав будет. взял? Наступает ночь. Это вообще-то когда на нас монстры будут находить. Давай так. Куда? Антон, ставь. Антошка, куда? Нет, это некрасиво. Нет, это красиво. Антошка. Нет, это красиво, только не так поставить. Вот так красиво. Кравца Стив добив Всё. Фокси. Эй, непонятно где теперь. Ну, забери мои вещи, пожалуйста. А твои вещи у тебя. Ну, да. Стой! Кто ты телепортируешь? Стой, я к тебе хочу, стоп, я к тебе. Я здесь к тебе телепортируюсь. Стой! Я к тебе. Стив, Все, я у тебя теперь. Ну, можно мне нормать, пожалуйста? Ну не это! Ты можешь не нормать? Не надо биться. Да стой, не надо биться. Стив добив Фокси. Ты уже ко мне не телепортируешься. А как? Асё. Да, ну Никита, да, не надо. Антошка, ну это некрасиво. Не да, Никита, это красиво. Нет. Да. Все из досок. Если это все из досок, а это какая-то береза. Это некрасиво. Это красиво В других всё. домах это красиво. Мы будем строить район, это будет красиво. Район. Нет. Да. Ну теперь где я? А теперь подумай о своем поведении, потом добавлю тебя. Ну, вообще-то снимаем. Так и что ж ты снимаем? Это что, нам Дерево. мешает? Нет.
Это что? Деревня. Нет. Федоров Картер. Понятно. Меня подавал Кипи. Ну а ты надо быть осторожным. Ну, как бы уже сказать, что еще я могу? Подумаешь? Добавлю. Да я подумал. Подумал? Да ничего не сделал. Ладно, скажи, ну что я сделал? Ну, смотри, когда... Смотри, если, когда это... Ну смотри, если это у нас дом из досок, значит это должно быть все из досок. Ну, это Если у нас некрасиво. дом из этого. Не, Я тоже свою кровать сломала, если меня подорвет крипер, я возле тебя появлюсь. Печат. я потом, знаешь, что сделал? Что? Наконец уже добываю камень. Молодец. Да он так некрасиво будет. Нет, некрасиво будет. Некрасиво Как раз будет. хватает. Как я тебе добавлю? Мне еще пару штук осталось. Ну что, все? Надеюсь, да. Ага. А теперь меня типа к себе. Ну теперь не мешай. Просто не надо мне телепатировать, покажи. Ты покажи, сделал, чтобы я смог телепатироваться к тебе, а я покажу, что туда буду камень. Это я камень добуду тут. Нет, она еще у нас не посылает. Не позвала, позвонила. Ты что? Идут. А, есть. Спрячемся. Так, мы тут делаем что-то так. Вот сюда. Вот сюда. Они нас не найдут. Только вот сюда. Только пока они не увидели нас. Так, мы сейчас одно делаем тут. Так, чтобы видите, что мы не играем сейчас, особенно я. Так. Мы тут... На полдома взорвал крипер. Это не шутки. Ты так. Вы можете сюда не лезть? Мы снимаем видео в YouTube. Тихо, мы снимаем. Мы снимаем видео в YouTube. Не надо залазить, не могу.